Что говорят, циклон от нас уходит, давайте посмотрим. Выставила ветер. На данный момент 18 километров в час. Так, выставляем. Давайте пораньше. В 9 часов вечера уже будет 41 километр. Суббота в 3 часа 37. Суббота уже в 5 часов дня будет 25. То есть все-таки он будет и приходится на сегодняшнюю ночь. Далее выставляю дождь. То есть вот сейчас у нас, смотрите, 4 часа. Количество, да, осадков. Вот он надвигается. Это 8 часов. Это у нас 12 часов ночи. Суббота начинается. Это 3 часа ночи. Тут у нас еще опять 8 часов утра. Опять он задевает нас краешком. 12 часов дня. И все. И циклон, в принципе, ничего не уходит.